Ребята, привет, с вами Шус. Сегодня мы на рыбалке, водоем Три Пескаря, выбрались с Катюхой на открытие жидкой воды. Сегодня будем ловить форель с щукой, классно прибачим. Да! Маленькая рыбачка в ожидании поклевки. Расскажи, Катюха, сегодня кого ты ловишь? Я ловлю сегодня форель Форель? А на что ты ловишь? на сырную пасту. Да, вот закинули мы на сырную пасту, поставушечку, такой по методу фидера. Сейчас еще попробуем половить на актив. Вот там, если посмотреть, сегодня открытие спортзоны в Трех Пескарях. Люди уже вот выходят. Вот так уже человек вот с этой стороны, наверное, около 10. Там с той стороны тоже, наверное, человек 5-6 стоит. Ну, думаю, наверное, человек 20-30 тут будет точно. А вот у соседа поклевочка первая. О! Вон что, вон что. Ох ты, смотри, радужная форелька. Желтенькая. О, поздравляю. Красота. Вокруг птички поют. Вот начала ловиться форель. Там-сям ловит. Даже вот желтенькую поймали соседи. А вот у меня выстрелила. Да. Да, форелька. А, нет, не форелька, щука, что ли, покрупнее. Кать, быстрее сюда, подсак, что ты, а? Да, щучка. Помогите, я подсаком. Дочка что-то запуталась. Она не крупная, но порвет, потому что без поводка. Надо чуть поднять. Вот так. Спасибо. Удачно зацепилась. Очень, я бы сказал. Оп. Вот такая. Первая. Да. Вот она щучка. Чуть-чуть покрупнее, чем те мелкие шурагайки. Держи. Папа, давай дальше. Как раз запуск начался. Да, это не та рыба, которую запускали. Да. Ну давай Сейчас еще поймаем. еще. Не одна. Катя, что у тебя случилось здесь, а? Как так? Ну так разорвалась, что зацепилась, потом я отцепила, потом я леску отцепила, потом еще пошел. Так. Пацак, Да. ура! Давай. Стой здесь вот. Это форелька. Давай, бери. Молодец, Катюха. О, молодчина, Катюха. Вот мы и форельку поймали. Какая красивая, да? Да. Смотри, она какая вся. Да, на пасту. На пасту. Держи. А слепые рыбы бывают? Сейчас фотографироваться будешь? А мы вас тоже снимем. Мы снимаем друг друга, да? Радужная, желтенькая. О, какая радость. Красивая какая. Она сейчас вышла вон. Опа! Через подсак. Просочилась. Хорошо, вот Красиво здесь? Да, она очень красиво. Ну, сколько, какие большие здесь форели? Расскажи. Там вот Да, прям смотри, какая вся живая. Очень живая форель. Слишком живая, да? да, 2 раза еще булькала.
А вот здесь заодно мы захватим процесс подготовки к зарыблению спортзоны. Вот смотрите, 20-очку закидывают. Первую готов. Первую. Результаты уже есть у людей. Результаты, говорю, уже есть. До запуска. Не один, там мужика есть, там еще ребята есть. Это радует. Какая красота. Штиляк. Природа, птички поют. И люди ловят рыбу. Вон у нас там колокольчик звенит уже несколько раз. Я вот пока снимаю здесь зарыбление. Ну, поклевка была, может и сошла уже, потому что я 2 раза слышу, что дергала. Но вон мужики даже показывают, говорит, вон клюет. Ну а что делать? Вот так вот. Я пока не могу туда подбежать. Либо сидит Катя уже у нас рыбка, либо сошла, потому что 2 раза звенела. Ой, солнышко, красота. 6-я бочка, последняя. Запустили сегодня в спортзону 120 килограмм. Даже, может, чуть побольше, наверное. О, пошла последняя бочка. О, там он есть, да? Посмотрите, минута не прошла, уже вот вываживание. Я пошла на них. Вот она, вот она. Опа, есть контакт. На спортзоне жара. Ловить только не умеет. Так, да, фрикцион раскрученный, конечно. Опа, есть контакт. Так вы прям вообще дуплетом поймали. Одна в подсаке, вторая в подсаке. Олег, давай. Ну что ты, Рунька розовая с зеленым. Ну такая прям красивая. Ну, на, сколько умеешь рты открывать? О, так у вас 4 штуки уже? У меня 3. У него вот одна. Ну, прям хороший результат. Вы, по-моему, сегодня лидеры. Пока еще. Это только начало. Не сомневаюсь. Старшее поколение показывает, как надо ловить. Снимается это не с другой камеры. Так, я попробую подойти поближе. Прям сопротивляется, сопротивляется. Ух ты. Сом, наверное. Я и первую вашу снял, ну не первая, вторая уже, но снимал только после запуска поймали. Сейчас старшее поколение показывает, как надо ловить. Ох, прям что, наверху вот она идет. Вон что, вон что, вон что. Палочка мне нравится, как работает у вас. Прям то, что нужно. Ого! Это к слову о том, что навеска маленькая, вот килограмм, жалуются люди. И тут, по-моему, ох, да, за бок просто. Осетр. Вот это номер, вот это номер. Ну, это прям вот да. Вот это номер. Ну, вас можно поздравить. Вот это результат на спортзоне. Ох, носатик красивый. Дал, да? Повоевал. В прошлый раз подходил, они поймали, один в подсаке рыбу держит, второй ловит. И сейчас снова дубль.
Сосредоточенное лицо человека. Ну, вообще мешкует. Он форель сопротивляется, не хочет никак. Сегодня мужики вперед. Опять-таки рунька, опять-таки зелено-красная. Ну, нам 2,5 грамма, если не ошибаюсь. 2,2. Почему у тебя бабу клюют, а у меня мужики были? Я что, накрашенный сегодня? Ну ты ж пьяный. А, ну точно. Нет, об этом надо задуматься, кстати. На, мою тоже, пожалуйста. Вот и сосед. Жара идет на спортзоне, ребят, смотрите. Вот она. Подсак отдайте. У нас здесь, с этой стороны. О, какая красота-то, а? Красавчик. Здесь тоже зелененькая, с чем не вижу. Тоже рунька, походу. А, Нет. да, рунька. Маленькая. Вот красота какая. Вот и здесь пошел процесс. Надо к вам почаще заходить, походу. Давай, рыбу там лови, приходи сюда. Ты тем более там один ловишь. Ой, солнышко, красота. Погодка бомбическая. И там человек тащит. Отойду сейчас, одну секунду. Везде. Тоже вторая подряд. Фитнес-форель. Опа, есть. Я это и сюда скажу. Что Ну, у всё. всех тут только фрикционный слышно. Ну вот смотрите в трех пескарях, как на спортзоне, открытие сегодня. Вот она, вот она. Вот. Я даже не успеваю за это камеру выключить. Она клюет у всех подряд вокруг. Вон, и оп, второй рядом. И 2 штуки сразу идут. Вот жара пошла на спортзоне. Оп, и есть контакт. Слишком живая, да, форель? Вот там пока... Ой, ушла. Эх, сошла, обидно. Как я прохожу мимо людей, у них клевать начинают. Чаще надо, видимо, ходить. Вон че, какая красота-то. Не хочет пока. Я просто вот на 10 минут пошел на спортзону посмотреть здесь, как дела обстоят. Сейчас приду, там Катюха, наверное, уже поймала. О, красота. Во, очередное вываживание. Ох ты, какая. Не-не-не, это уже хорошее. Ой, это прям вообще хорошее. Борется, чё. Ой, зацепилась. Есть. Вот это да, вот это Вот номер. это крокодил. Поздравляю. Это прям трофеище. Это уже не форель, это уже на семгу больше похоже. Лосось атлантический. На что поймали? На что взяла? Зеленый сыр. Красота. Вот был всплеск клёва форели. Я одну поймал. Вот вокруг ребята, наверное, штук 5 на всех поймали. Сейчас пока перестало.
притихло. О, вот эта вот щучка покрупнее чуть-чуть. Ну вот без подсака, просто решил походить. Почему щука клюет на форелевые блесны, а? А на щучьи блесны не хочет сегодня клевать. Вертушки, железо, кастмастер. А вот ей только вот такая нужна. Третья уже. Не знаю, что здесь зацепил. Какой-то крокодил, я его даже близко не могу подтащить. Щука большая. Давай, тащи, папа. Но она у меня забакрена за хвост почему-то. И поэтому я не знаю, как ее вытаскивать, потому что она, скорее всего, уйдет. За хвост выйдет. Чёртивый. Вот сюда попробуй сейчас за ней завести как-нибудь. Да, за хвост потом выдернешь. Ну, она сойдет, скорее всего. Видишь, за шкуру как. Надо подсак было. Нет, нет, Катя, подожди. Я не знаю, как дальше их взять. Скорее всего, провалюсь я. Ой, тащи, папа, потащи. Катя, почему ты так оставила спиннинг? Страшно. Подожди, подожди. Держи. Держу, папа. Ух ты. Молодец, папа. За хвост молодец, поймал. Ты молодец. Да не молодец это. Это неправильно пойманная щука. Итак, общий водоем между собойчик на первое, второе и третье место. Поучаствовали все, без рыбы нет никого. Это очень здорово, мы очень рады этому. И самое главное, чтобы то настроение, в котором вы сейчас все пребываете, прибыло с вами как минимум сезон, не один, а прям десятки и десятки сезонов. Итак, первое место с уловом, сразу перешедшим за лимит. 21 килограмм 980 грамм. Это Сергей Пупкин. Все мы его знаем как Бэк. Ура! Я давно у вас стою, да, на крылечке на краю. Подарочный сертификат на бесплатную рыбалку от 3 пескарей. От генерального спонсора 3 пескарей. Компании Кавея. Прекрасный чайник. Спасибо. Давайте еще раз поблагодарим. В джазе только девушки, как уже принято говорить в 3 пескарях. И Лавсон 84 и вся ее компания не могла пройти мимо. И даже как-то странно, почему она вообще пришла на второе место. Как правило, это первое и выше. Но я думаю, все положат сейчас ложки на свои места и не то, что поприветствуют, а поздравят громкими аплодисментами лучших рыбачек. От генерального спонсора Кавея прекраснейший термос и бесплатная путевка на рыбалку на любом из берегов. Третье место. Кто-то его знает как Суздальцева Леонида, кто-то его знает как визионщика, кто-то его знает как хорошего человека, кто-то его знает как рыбака. И в принципе все это правильно. И третье место. От генерального спонсора компании Кавея и 50% на следующую рыбалку скидка на любом берегу. А теперь обедаем. Всех с праздником. Открытая вода, весна. Отдыхаем. Вот такая красивейшая уха.
Ну я что ли? Нет, я понятно. Шеф-повар Сунжин. Бесплатно по мазкам походить, потопы, чтобы загонять там как-то. Бесполезно. Ходили, топтали. Вставай в очередь. Поставь лучше, Катя. Вот да, вот так вот. Самое главное, понравился всем. О, смотри, какая красота, Катюх. О, видишь? Ням-ням. Иди туда за стол, я к тебе приду сейчас. Займи на меня тоже место. Приятно. Спасибо. Запах просто непередаваемый, ребят. Слюнки уже все потекли, живот урчит. Приятно. Спасибо. Ну что, сегодня Катюха не смогла ты в призовое место попасть? Давайте попозже перезвоним. Никакой. Не смогла. В следующий раз пойдешь? Ой, ты там ушица уже уминаешь. А что ты мне мясо перекладываешь? Не мясо это. Почти. Ладно, ладно. Не мусоря здесь лишнего. Вот это у нас сегодня рекордсмен, посмотрите. 18 килограмм поймал. Красавец, реально красавец. Кайф. Начало открытия летнего сезона. Кайф. Всем советую, приезжайте в 3 пескаря, не пожалеете. Ребята, как и говорил, в 3 пескарях нереальное удовольствие. Посмотрите, результаты какие. Мы сегодня 5 штук с Катюхой поймали. Ну, в общем-то, это тоже результатчика довольная. Как твои впечатления, Катюха? Расскажи. Прикольно. Тебе понравилось в 3 пескарях Да. рыбачить? А уху понравилось? Вкусная уха? Приедешь еще сюда? Да. Ну вот видите, значит мы обязательно здесь еще появимся. Всем ни хвоста, ни чешуи на ваших водоемах. Не забывайте подписываться на канал, ставить лайки. Стараемся для вашего удовольствия.